Это форма Фаэтон. Поначалу она называлась СС-21, это самосел. Родители подарок Запорожью и Марица. Посажен куст в 2012 году весной. Привит на подвой 16-3. На корне собственный высажен. Значит, за два года ни разу ни одной ягоды лопнутой я не видел. На сеянце вес был 10 ягод 200 грамм. Ну, когда он уже пошел в более массовым, ну где-то ягоды самые крупные, не меньше 20 грамм, уже срезались, пробовали. Очень приятного вкуса. Кожа в этом году довольно таки приличная, но съедаемая. Муската нет. Срок созревания ранее средний, притом созревает. На прививках по 16-3 на неделю раньше, чем корнесобственный созревание на сеянце посредине между привитым и корнесобственным. Вызревание лозы отлично уже, процентов на 60 лоза вызрела, пока доволен.